Вітаємо усіх шановні теоглядачі. Неділя і традиційна у нас програма Життя серед квітів. Поруч зі мною продавець-консультант Наталія. І ми разом будемо дізнаватися для вас, шановні теоглядачі, про те, як доглядати за кімнатними рослинами. Сьогодні ми будемо говорити про рослину, яка називається Цикас. Добрий день! Сьогодні ми поговоримо о такому дивительному цвітку, це цикас. Він відноситься до саговим пальмам. У нас отдельно была передача по пальмам, а это считается тоже пальма. Но она, скажем так, необычна. Она не похожа ни на одну другую пальму. Начнем с того, откуда она к нам пришла. Родина этой удивительной пальмы – это Австралия и Южная Азия. В природе это растение очень-очень давно. Оно считается как прародитель всех лиственных Растений. В природе есть такие экземпляры, которые уже достигли 5000 лет. Есть маленькое отличие, но очень существенное. Так как это саговая пальма, она относится к роду саговых. И еще ее называют пальма, которая относится к хвойникам. Рассказываю, почему больше к хвойникам, потому что почва для этой пальмы надо, чтобы была кислая, чтобы одна третья земли была обязательно из перепревшей хвои. Это самая благоприятная почва для этой пальмы. Цикас нас удивляет еще тем, что он в листья такие жесткие ваи, ваи – это листья. Сразу создается впечатление, что это цветок искусственный. 95% людей, которые первый раз видят этот цветок, у всех есть желание его потрогать. И даже когда его уже попробовали на ощупь, все уверены, что это пластмассовый цветок. Листья цикаса еще используют флористики, потому что они очень долго сохраняют свой вот этот яркий окрас, они жесткие, они не вянут, они могут даже без воды именно вот в букетах, в композициях быть. Так как они за границей выращиваются в больших количествах, листья срезают, и они уже не настолько получается имеют такую ценность, и не такие они дорогие, как если мы это увидим в живом растении. Саговая пальма достаточно дорогой цветок из-за того, что этот цветок очень медленно растет. Он будет вас радовать новыми листьями. В зависимости от условий, которые вы ему создадите. Ну, обычно это один лепесток в год. Может такое быть, что у вас цикос не порадует, ну, например, в этом году ни одним лепестком, зато в следующем году может сразу появиться и два, и три, и четыре листка. Все будет зависим, зависеть от того, насколько было комфортно самой шишке, откуда начинает уже расти наши листья на цикосе. Ну, таке запитання. А скільки років приблизно цій рослині? Ну, давайте вичитаємо. Якщо приблизительно виростає один ліпісток в год, то цьому цикасу вже приблизно лет 10-12. Цікава рослина і дійсно, якщо на дотик спробувати, то навіть нагадує не, те, що штучна рослина. Нібито дійсно це як потрібна для нього земля, потрібна для нього ґрунт хвойний то навіть листя трішки трішечки нагадують саме хвойні голочки. Давайте ми все ж таки поговоримо про те, як же за ним доглядати, яка вологість ґрунту та яка вологість повітря потрібна саме для цієї пальми. Одне велике правило для всіх сагових. Обычно е, в магазині з'являється тільки єдиний вид сагового растіння це цикас революта. Всегда он имеет такой привлекательный вид. Молодые листья этого цветка сначала имеют форму вроде бы как завернутой улиточки, как еще напоминает нераскрытые листья папоротника. Они имеют более нежный оттенок, они на ощупь мягкие, а со временем, когда Лист вырастает, он становится более-более ну, жестким. Маленькие секреты ухода: обязательно, чтобы этот цвето, этому цветку было достаточно освещения со всех сторон, поэтому старайтесь этот цветок поставить возле южного окна и чтобы ему было достаточно света в течение всего дня. Надо большая влажность этому растению. Хотя, с одной стороны, мы посмотрим, что листья жесткие, и в частом опрыскивании он не нуждается. Но чтобы ему было хорошо и не заводились насекомые, цветок лучше, конечно, опрыскивать. Особенно это касается зимнего периода, когда работают отопительные приборы. Летом Рекомендуется саговую пальму выносить во двор или на балкон. Выбирать то же место даже можно под прямыми солнечными лучами. Главное, чтобы не было сквозняков. Если мы выносим летом цикас во двор, это способствует и закаливанию растений, и в дальнейшем улучшает рост листьев. Як часто его потребно поливать и чье відмінність у количестве полива в та и Зимой, как и все другие растения, цикас отдыхает. Это период покоя, когда замедляется сокодвижение, поэтому умеренный полив. Опрыскиваем, он влагу получит и через листья, и через корневую систему. Удобриваем цикас зимой один раз в месяц. В период интенсивного роста, это с апреля по октябрь, обязательно удобриваем цикас два раза в месяц. Лучше удобрение использовать органическое или удобрение, в которых нету солей кальция и магния. Поэтому, когда уже выбираете удобрение для цикаса или для других каких-то саговых пальм, обращайте внимание на состав удобрения очень требовательна пальма к, дренаж, ну, к дренажным отверстиям и к хорошему доступу воздуха к корням. Это касается пересадки. Молодое растение надо пересаживать до достижения 5 лет каждый год. Большое растение будет достаточно раз в 5 лет пересаживать. Нижние листья имеют свойство периодически отмирать. Поэтому, когда уже у них случился такой процесс, вы просто отрезаете нижние ваи. Это не страшно для цикаса. У них формируется больше шишка. У меня такое До какого века рослину можно вважать молодой, а когда она уже стоит дорослой? Молодые экземпляры в продаже появляются, это маленькая шишка, от которой может быть один лепесток. Можно уже покупать и молодое растение, и за ним ухаживать, пересаживать по мере, по мере роста. Обязательно на дно выкладываем хороший слой дренажных камней или уже за неимением керамзита мы можем использовать какие-то другие камни. Просто желательно обдать их кипятком, чтобы не занести с улицы какую-то инфекцию для, ну, в, в цветок. Потом используем землю. Желательно добавить хотя бы одну, получается, как жменьку, скажем так, органического удобрения. Это перепревший коровяк. Это органическое удобрение, которое э, способствует росту этого растения и обязательно хво э, перегнившую хвою. Э, у меня уже есть опыт по выращиванию этого цветка и отзывы моих клиентов, у которых саговая пальма дома уже растет четвертый год и она выпускает новые листья и люди остаются довольны этим цветком. Ну, случайно, Такого результату, такого ефекту можна досягти тільки тоді, коли за нею правильно доглядати. Так, іще одне таке запитання: які шкідники можуть вражати цю рослину? На цьому рослині можуть з'являтися і мучністий червець, і щитовка, поэтому обробляємо. по нам уже знакомой схеме. Это обрабатываем или мыльным раствором, или ватный диск смачиваем водки. Стараемся по возможности больше убрать насекомых, а потом обрабатываем инсектицидом актелик или фитоверм. Только актелик вам может быть достаточно и одной обработки, а уже биопрепарат фитоверм это уже будет и 2, и 3 обработки, в зависимости от того, насколько у вас пораженный цветок. Чтобы этого не допускать, еще раз повторяю, надо опрыскивание. Для всех комнатных цветов в период отопительного сезона создаем влажность воздуха в доме. Это будет и вам хорошо, и вашим растениям. И еще таки запытание, как эта рослина размножается? Так как в комнатных условиях саговые пальмы не цветут, Поэтому мы можем только наблюдать, когда на материнском растении появляется вот такое дочернее растение. Это маленькая саговая пальмочка, которая выросла на шишке. Для этого мы берем, удаляем аккуратно молоденькую детку, обрабатываем ее. Фунгицидом это препарат, который не, не дает развиваться гнили. Потом этот листочек мы подсушиваем в течение суток и укореняем его в мокром песке. Вставляем его в песок и, и делаем парниковый эффект. Накрываем его пластиковой бутылкой и периодически просто поднимаем ее. Ну, как, как, как и во всех теплицах, как размножаются многие э, комнатные растения. Очень важно э, при опрыскивании или когда мы купаем цикас под душем, закрывать почву и закрываем шишку. Это делается для того, э, чтобы шишка не намокла. Э, в шишке закладываются почки новых листьев. И чтобы эти почки новых листьев не сгнили, нельзя, чтобы шишка намокала. Поэтому, если вы его купаете, закрываете все целлофановым пакетом, чтобы не переувлажнить почву и не намочить шишку. И таким образом купаем наш цветок. Давайте будем окружать себя такими растениями, которые будут обогащать наши помещения кислородом. Они будут благотворно влиять на, нашу, на наше здоровье, на нашу нервную систему, так как в нашем мире все очень сложно. Так, звісно, що все досить таки складно, проте про один секрет догляду за кімнатними рослинами хотілося все ж таки сказати. Це стосується усіх кімнатних рослин. Потрібно, перш за все, і найголовніше, потрібно їх любити. Тоді, коли ви любите рослину, ви намагаєтеся і доглядати за нею правильно, щоб вона почувала себе у вас у вашому домі, у вашій оселі комфортно. І, звичайно ж, тоді рослина буде радувати вас своїм виглядом, а також приносити вам велику користь. А на цьому ми будемо завершувати нашу програму. Сьогодні ми розповіли вам про рослину, яка називається Цикас. Забільш Обширною, за більш додатковою інформацією. Звертайтеся, будь ласка, до Наталі, а ми говоримо вам дякую та до нової зустрічі наступної неділі. До сідання.